Проснуться утром без тяжести в животе, без распирающего вздутия, без этого глухого, тянущего, ноющего дискомфорта внизу живота. Для многих это уже звучит как недостижимая роскошь. Встаешь с кровати, а внутри, словно набитый камнями мешок, то урчит, то тянет, то колет, и весь день настроение на нуле. Сил нет, никуда идти не хочется. К вечеру вдруг появляется тупая боль под правым ребром, тяжесть в боку, головная усталость, мутная голова. И кажется, что организм стал старым раньше времени, как будто каждый лишний килограмм давит не только на суставы, но и на душу. А врачи часто лишь разводят руками. Возраст, хронические проблемы. Пейте больше воды, двигайтесь. Вот вам слабительное на ночь. Выпиваешь таблетку, кишечник выламывает спазмами, бежишь в туалет, а утром опять то же самое. Тяжесть, запоры, вздутие, ощущение, что внутри все застыло, как в старых заржавевших трубах. Официальная медицина говорит, никакие шлаки не существуют. Организм сам очищается, но вам-то от этого не легче, когда неделю без нормального стула, а живот будто налит свинцом. Годы идут, питание стало проще, дешевле, иногда не самое полезное. Кишечник работает все медленнее. И вот уже простое утро превращается в маленькую борьбу. Получится ли сходить в туалет, или снова день пройдет с тяжестью и распиранием. Иногда даже стыдно говорить, живот раздут, как барабан, внизу чувство камней. А на приеме врач быстро смотрит анализы и говорит: возрастная норма, попейте, вот это слабительное курсом. Кажется, что ты просто становишься заложником аптечных средств и бесконечного списка рекомендаций, которые работают через раз и дают только временное облегчение. Но еще у наших бабушек и дедушек был другой подход. Спокойный, бытовой, копеечный, без громких обещаний и дорогих упаковок. Тогда знали, кишечник — это как главный коридор в доме. Если он захламлен, то и в остальных комнатах будет пыльно, душно и тяжело дышать. А если его мягко, регулярно прочищать, то и голова яснее, и сон лучше, и давление меньше скачет. В старой советской школе здоровье кишечник считали золотым стандартом общего самочувствия. Хочешь жить долго? Следи за тем, как работает твой желудок и кишечник. И использовали простые природные масла как мягкое, безопасное слабительное. Сегодня про эти методы почти забыли, хотя они стоят копейки и есть на кухне у каждой хозяйки. Обычное растительное масло, оливковое, иногда льняное, простая ложка масла утром может стать тем самым маленьким домашним ритуалом, который мягко запускает кишечник, смазывает его, помогает стулу сдвинуться с мертвой точки и избавляет от мучительных запоров без агрессивной химии. Представьте, вы просыпаетесь, делаете пару нехитрых движений, выпиваете ложку правильно подготовленного масла, а через какое-то время кишечник, словно застоявшиеся двери, наконец-то открывается, и организм облегченно вздыхает, словно с него сняли тяжкий груз. Друзья, мне очень важна ваша обратная связь. Напишите в комментариях, как проблема с кишечником, запорами, вздутием или тяжестью в животе мешает вам в повседневной жизни. Или просто поделитесь, пробовали ли вы уже лечиться народными средствами и что вам помогло. Ваш опыт может быть полезен тысячам других людей. Если тема вам откликается, если вы устали от запоров и хотите найти мягкий, домашний способ помочь себе, обязательно поставьте лайк под этим видео, чтобы алгоритмы показали его тем, кто сейчас мучается с такой же проблемой. Представьте себе обычный дом с водопроводом. Если по трубам годами идет жирная, тяжелая вода с кусочками грязи, да еще и напор слабый, что происходит в первую очередь? Внутри стенки труб покрываются налетом. Поток становится все медленнее.
где-то образуются застои, вода начинает плохо уходить, а в одном месте и вовсе может образоваться пробка. Снаружи дом стоит как стоял, но внутри система уже задыхается. То запах неприятный, то вода плохо уходит, то где-то подкапывает, и хозяин жалуется, что что-то не так, хотя видимых причин вроде бы нет. Точно так же и наш кишечник. По нему ежедневно проходят литры жидкости и килограммы пищи, но если мы мало двигаемся, пьем недостаточно воды, едим много тяжелого и мало растительного, кишечник начинает работать в режиме ленивых труб. Перистальтика, то есть волнообразные движения кишечника, которые продвигают содержимое вперед, замедляется. Стул становится плотным, сухим, двигаться ему тяжело. Он буквально застревает в изгибах кишечника и давит на стенки, вызывая боль, тяжесть и чувство каменного живота. Никаких мифических шлаков в виде черных корок на стенках, как любят показывать пугающие картинки, медики не находят. Кишечник регулярно обновляет слизистую, и если бы внутри реально копились такие залежи, это привело бы к тяжелому отравлению и требовало бы уже реанимации, а не домашних чисток. Но есть вполне понятная механика. Содержимое движется медленно. Стул становится жестким, раз за разом травмирует слизистую. Появляются трещины. Геморрой, токсические продукты обмена дольше задерживаются внутри. И человек чувствует усталость, тяжесть, сонливость, ухудшение кожи. Задача не отодрать шлаки, а мягко наладить движение, увлажнить и смазать этот коридор, чтобы все проходило свободно и без боли. Вот здесь и подключаются растительные масла. Они действуют как естественная смазка и мягкая слабительная, помогают коловым массам стать более пластичными, легче продвигаться вперед, а кишечнику работать в нормальном ритме, без спазмов и надрыва. Можно представить ваш кишечник как длинную, гибкую, теплую, живую трубу, внутри которой все зависит от того, насколько влажно, скользко и подвижно содержимое. Когда влаги мало, а пища грубая и сухая, внутри, словно в старом чугунном стояке, все начинает застревать, давить, растягивать стенки, вызывая болезненность и ощущение, что внутри лежат тяжелые камни. А когда вы даете организму достаточно жидкости, клетчатки и немного правильного масла, стенки смазываются, содержимое становится мягче, и кишечник уже не мучается, а спокойно, в своем естественном ритме продвигает все дальше, освобождая вам живот и голову от тяжести. Сейчас будет подробный, но очень простой ритуал, который можно превратить в ежедневную золотую привычку для кишечника. Никаких экзотических ингредиентов, никакой дорогой химии, только копеечные продукты, которые есть почти на каждой кухне. Растительное масло хорошего качества, немного лимона или теплой воды и ваша внимательность к собственному телу. Шаг первый. Выбираем масло. Для мягкого очищения и запуска кишечника лучше всего подходят обычное подсолнечное рафинированное или нерафинированное масло, которое вы используете для салатов, оливковое масло первого холодного отжима, а при хорошей переносимости и после консультации с врачом можно пробовать льняное, которое дополнительно дает омега-3 и мягко стимулирует стул. Важно, чтобы масло было свежим, без прогорклого запаха, хранилось в темном месте и в плотно закрытой бутылке. Старое прогорклое масло только навредит печени и желудку. Шаг второй. Готовим организм накануне вечером. За 2-3 часа до сна постарайтесь не перегружать желудок мясом, жареным, тяжелой выпечкой и сладостями. Пусть последний прием пищи будет относительно легким. Немного каши, тушеные овощи, салат с каплей масла, кефир или йогурт по согласованию с вашим врачом. Чем спокойнее вы встретите ночь, тем легче кишечник отреагирует утром на ваш ритуал,
без лишних спазмов и бурь. Шаг 3. Правильное утро. Проснувшись, не вскакивайте резко. Полежите минутку, послушайте тело, а затем медленно сядьте. Сделайте несколько спокойных, глубоких вдохов и выдохов, чтобы запустить диафрагму и мягко разбудить органы живота. Далее выпейте стакан теплой воды маленькими глотками. Не кипяток и не холод из-под крана, а именно приятную, слегка теплую воду, которая поможет размягчить содержимое кишечника и подготовит почву для масляной ложки. Шаг 4. Золотая ложка масла. Через 10-15 минут после теплой воды возьмите 1 столовую ложку выбранного масла, подсолнечного, оливкового или льняного, и не запивая сразу, аккуратно положите ее в рот. Можно слегка подержать масло во рту, чтобы оно согрелось, а затем медленно проглотить, словно это густой теплый бульон, позволяя ему мягко пройти по пищеводу и попасть в желудок. Если вкус для вас слишком непривычен, можно добавить чайную ложку лимонного сока. Это улучшит вкус и поможет мягко стимулировать желчевыделение и пищеварение. Шаг 5. Не торопитесь с завтраком. После того, как вы выпили масло, дайте организму 20-30 минут тишины. Не ешьте, не запивайте чаем или кофе. Просто походите по комнате, сделайте несколько простых наклонов, мягких поворотов корпуса. Можно чуть-чуть помассировать живот по часовой стрелке. В это время масло уже начинает действовать. Оно стимулирует желчный пузырь, улучшает скольжение содержимого по кишечнику, помогает перистальтике постепенно включиться. Через полчаса можно завтракать, но пусть это будет простой, дружественный кишечнику завтрак. Овсяная или другая крупяная каша на воде или молоке. Небольшой салат из овощей. Кусочек цельнозернового хлеба. Немного фруктов, если нет противопоказаний по сахару и желудку. Таким образом вы закрепляете эффект. Масло смазало, вода размягчила, а клетчатка с завтраком помогает сформировать мягкий стул и естественным образом продвинуть его дальше. Для тех, у кого запоры мучают давно и стул бывает реже, чем через день, можно использовать чуть более выраженный ритуал – масло с теплой водой или лимоном. В этом случае утром вы выпиваете не только ложку масла, но и стакан теплой воды с чайной ложкой лимонного сока, а затем через несколько минут проглатываете свою столовую ложку масляного лекарства. Такое сочетание мягко стимулирует и желудок, и кишечник, и желчный пузырь, помогая организму проснуться и естественным образом подготовиться к походу в туалет. Очень важно не увеличивать дозу сразу, не верить в сказки про 5 килограммов камней, которые выйдут за утро. Организм не мешок с щебнем, а живой, тонко настроенный механизм, и вам нужна не буря в животе, а мягкий, регулярный, спокойный стул. Начните с 1 столовой ложки, понаблюдайте за собой несколько дней, и только если переносимость хорошая и врач не против, можно при необходимости временно увеличить до 1,5 ложек, но не превращайте это в экстремальную чистку. Если вы хотите еще более мягкого варианта, особенно в возрасте после 60-65 лет, можно заменить часть чистого масла на смесь, половина столовой ложки масла и половина натурального йогурта, кефира или теплой воды. Это снизит нагрузку на желчный пузырь и поджелудочную, но все равно даст кишечнику смазку и мягкий слабительный эффект. Есть и вечерний вариант ритуала для тех, у кого утром нет возможности долго ждать или кто просыпается уже на бегу. В таком случае, по согласованию с врачом, можно попробовать принимать чайную ложку масла за 1-1,5 часа до сна, запивая несколькими глотками теплой воды, а утром дополнительно выпивать только теплую воду и завтракать с упором на клетчатку. Это более деликатный режим,
но для некоторых он работает лучше, потому что кишечник за ночь мягко готовится к утреннему опорожнению. Помните, что растительные масла не только смазка для кишечника, но и источник жиров, которые организм все равно должен переварить. Поэтому ни в коем случае нельзя бесконтрольно увеличивать дозы, пить по полстакана или больше для быстрого эффекта. Это уже не здоровье, а стресс для печени, желчного пузыря и поджелудочной железы. Теперь о безопасности это, пожалуй, самый важный момент. Несмотря на то, что ложка масла кажется безобидным и даже бытовым средством, есть состояние, когда даже такой мягкий метод может быть опасен или требовать обязательного одобрения врача. С большой осторожностью и только после консультации специалиста можно использовать масляный ритуал, если у вас желчнокаменная болезнь, особенно с крупными камнями или частыми приступами боли под правым ребром, панкреатит, перенесенный в прошлом или хронический, серьезные заболевания печени, такие как гепатит, цирроз, выраженное жировое перерождение, язва желудка или двенадцатиперстные кишки в стадии обострения. В этих ситуациях даже небольшое стимулирование желчевыделения и нагрузки на пищеварительные железы может спровоцировать обострение, боль, спазмы и ухудшение состояния. Нельзя использовать растительное масло как слабительное при острых болях в животе непонятного происхождения, особенно если боль резкая, схваткообразная, с подъемом температуры или рвотой. В таком случае нужен не домашний ритуал, а срочный вызов врача или скорой помощи, ведь за этими симптомами могут скрываться аппендицит, кишечная непроходимость, острая хирургическая патология, при которых любые слабительные только ухудшат ситуацию. Также осторожность нужна при диабете, выраженном ожирении и строгих диетах. Масло все-таки калорийный продукт, и дополнительная ложка жира ежедневно должна вписываться в общий рацион и согласовываться с лечащим врачом или эндокринологом. И, конечно, при аллергии или индивидуальной непереносимости конкретного вида масла, подсолнечного, оливкового, льняного, от него нужно отказаться и подобрать другой вариант вместе со специалистом. Важно понимать, ни одно масло, никакая ложка утром или вечером не отменяет необходимости обследоваться, если вас длительно беспокоят запоры, боли в животе, резкое похудение, кровь в стуле, сильное вздутие или чередование поносов и запоров. Народные ритуалы– это поддержка, мягкая помощь, но не полноценная диагностика и не лечение серьезных заболеваний. Поэтому регулярное общение с врачом и базовые обследования в возрасте после 50 лет– это ваш настоящий золотой стандарт безопасности. Если вы решили попробовать масляный ритуал, начните аккуратно, прислушиваясь к себе, как реагирует живот, нет ли тяжести под правым ребром, не появляется ли тошнота, как меняется стул. При любых неприятных ощущениях уменьшайте дозу, отменяйте метод и обязательно обсуждайте все с врачом. Не терпите боль и дискомфорт из-за желания помыть кишечник до скрипа. И еще один момент. При запорах намного полезнее сочетать ложку масла с изменением образа жизни, чем надеяться, что одна волшебная капля решит все. Добавьте в день чуть больше движения, хотя бы 20-30 минут ходьбы, немного овощей в каждый прием пищи, достаточно воды, и тогда ваш масляный ритуал станет не отчаянной попыткой выгнать камни, а разумной частью заботы о себе. Пусть в вашей жизни не будет экстремальных чисток, обещающих чудеса за одну ночь, а будет спокойный, предсказуемый организм, который каждое утро тихо и без боли делает свою работу. Представьте следующее утро. Вы просыпаетесь без распирающей тяжести в животе, без страха, получится или нет,
Спокойно делаете свой маленький масляный ритуал. Двигаетесь, завтракаете, и через какое-то время кишечник мягко откликается, без спазмов, без крика, без каменной боли, а вы выходите из туалета с ощущением легкости и тихой радости. Представьте, как постепенно уходят лишние отеки, снижается чувство разбитости, голова становится яснее, а зеркало начинает отражать более бодрое, живое лицо. Потому что организму больше не приходится каждый день бороться с постоянной внутренней тяжестью. Вы снова можете спокойно планировать поездки, прогулки, встречи, не думая каждую минуту о том, а как там мой кишечник, а просто живя легко, активно, с ощущением, что тело больше не тормозит вас, а помогает. Если вам откликается такой мягкий, домашний, копеечный путь поддержки кишечника, обязательно поделитесь этим видео с близкими, отправьте ссылку родным в WhatsApp, в семейный чат, друзьям, которые жалуются на запоры и тяжесть. Возможно, для кого-то из них одна простая ложка масла, принятая с умом и осторожностью, станет первым шагом к более свободному, комфортному и здоровому будущему. И не забудьте в комментариях рассказать, какие народные методы помогали лично вам. Ваш опыт и ваша мудрость сегодня могут стать настоящим спасением для сотен людей, которые ищут мягкий, безопасный путь к легкому животу и долгой активной жизни.